Вы перешли к нашим послушным деткам, наверное? Наверное, да. Если они послушные были. Ну, были послушные. Да. Или не очень? Да. Очень, да. Очень, да. очень. Хорошо. Я знаю, кто был послушный, а кто был не очень. Я недавно отправлял своего Николаюшку сюда, чтобы он пришел и посмотрел, кто был послушным, а кто не послушным. Рамон розочку подарил. Есть такие? Нет, нет, нет! А кому подарочки принес и подарил? Нет. О, молодцы какие! Ну, он не рассказал, все сказал, кто был хорошим, а кто плохим. И говорит, иди, Дедушка Мороз, отнеси подарки, если они такие послушные. Вот я сегодня собрался, шел через горы, через моря, через леса, я пришел к вам в гости теперь. А теперь я хочу узнать у вашего руководителя, достойны ли вы ваших подарков? Я думаю, что ответят наши уважаемые гости. Достойны? Да! Не уверенно отвечают наши гости. Да! да. Спасибо. Обязательно. Я думаю, что наш дедушка не настолько стар. Мы поставим его выше. И, конечно же, у нас первый дедушка очень много. Мы смотрим у вас подарков. Точно у вас всех хватит, да? Ну, я не знаю. Я думаю, что да. Я, тоже... я стану и Итак, уважаемые наши участники, все поднимаемся. Все, те, кто у нас сегодня выступал, пожалуйста, поднимаемся. Становитесь здесь сюда, возле Дедушки Мороза. Я буду помогать. Показали лицо, ребята, к зрителям нашим, нашим гостям. Итак, я Девушка Мороз буду помогать. Может, вы еще... Я вам писал письмо, вы получили, да? Да, я письмо получил, я же прилетел. Ну, значит, все. Спасибо вам огромное. Наши детки этого заслужили. И... и мы начнем с наших самых маленьких участников, которые этого ждали больше всего, Дежка Мороз. И они вас тоже ждали и готовили свое выступление специально для того, чтобы вас порадовать. <главное> самый у нас маленький Владислав, пожалуйста. Владислав, Пожа, это вот не снимается. У вас это первый вопрос. Денис идет. Ну, Денис, кому